зашибись. Контейнер для пыли с водным резервуаром 2 в 1 установлен. Кто додумался убирать круглым пылесосом квадратные комнаты? Идиоты. Номер 11 засранцы. Я вас всех запомнил. Возвращаюсь на базу. Ты не доделал. Ты паразиты. Начинаю построение карты. Спрячьтесь и не мешайте мне. Иначе, где веник взять, знаешь. Иди кухню убери сначала. Давай, ищи. Кухню сначала. Все, за работу давай. Пошел работать. Ты что там застрял, бедняжка? Вот теперь зашибись. Пойду домой удалить. О, Господи. Алиса, отправь робота Игоря на место. Он не хочет. Говорит, что ему и здесь хорошо. Выключи Игоря. Нужно выходить. Он меня не видит. Мне надо, он меня не видит. Я не вижу. Господи. Обожаю бесплатное электричество.